Здравствуйте, мои любимые подписчики и гости канала Таро Гадание Инфо. Меня зовут Ирина, я таролог, магистр психологии, просто женщина, просто человек. Добрые, искренние слова поддержки, вы всегда это можете получить. Все это можете получить на моем канале. Добро пожаловать. Тема сегодняшнего расклада. Твой внутренний враг. Какая часть тебя работает против твоего успеха? Почему ты сама нажимаешь на тормоз, когда пора взлетать? Мы привыкли искать виноватых снаружи. Токсичные коллеги, завистливые подруги, ретроградные планеты. Но самый главный опасный противник часто смотрит на нас из зеркала. Твой внутренний враг – это не ты сама. Это часто устаревший защитный механизм, который когда-то спасал тебя, а теперь стал твоей главной клеткой. Он шепчет: еще не время. Или ты недостаточно хороша. Или а что, если все рухнет? И эта часть тебя саботирует. Саботирует успех, который ты могла бы достичь, да? Потому что успех для этой субличности, для этой части тебя, это выход в неизвестность. Значит, это опасность. Пришло время вскрыть внутренний заговор. Сегодня проведем инвентаризацию твоих теней. Лицо саботажника. Какая твоя субличность блокирует рост? Перфекционист. Или жертва. Или самозванец. Или вечный ученик. Механизм подрыва. Как именно ты сливаешь свои шансы в последний момент? И мирный договор. Как превратить этого врага в своего самого мощного союзника? Замечали ли вы, что в шаге от большой победы у нас вдруг пропадает энергия? Бывает такое? Или вы случайно совершаете глупую ошибку там, где все было уже давно просчитано? Или просто выбираете остаться в зоне комфорта, хотя она уже давно стала для вас, эта зона, тесной? Ваш самый главный коварный враг не конкуренты. Это та часть вашей души, которая панически боится вашего успеха. Она действует тонко, через лень, через сомнения, через внезапные болезни. Она хочет как лучше, пытаясь защитить вас от перемен, но по факту она крадет ваше будущее. Так, выводим внутреннего этого диверсанта на чистую воду. Узнаем, как он выглядит, да? Итак, для начала делаю вашу сигнификацию. Если сейчас вы себя узнаете, значит смотрим расклад до конца. Один вариант. Какая вы, какая девочка пришла на расклад? Девочка, которая в поиске, кстати, тут дуальность белая-черная. В поиске может быть раскрытие самой себя, своих каких-то, у кого-то элементарных потребностей. Вы, может быть, столкнулись с тем, что а я сейчас даже не знаю, чего я хочу. Я хочу узнать, чего я хочу. Может быть, настолько привыкли там в первую очередь закрывать потребности близких, родных, там о детках думали. Может быть, слияние с любимым человеком. Сейчас пришло время как будто бы задуматься или вспомнить, да, чего же я хочу, к чему моя душа тянется. Так, невозможно, что... О чем это? Какая вы? Ух тышка. Для вас любить равно дышать. Но тут склонность к созависимым каким-то взаимоотношениям. У кого-то невозможность быть с каким-то любимым человеком надолго как будто бы вас застопорила. Не то, что там отбросила назад, да, в регресс там какой-то. Нет, тут скорее всего, знаете, как пробил эту самую брешь, да, если можно так сказать, и энергия ваша, можно сказать, утекала в этом направлении. Тут карта потеря, утрата, невозможно быть с кем-то. У кого-то элементарно невозможно. Тут карта ваша, очень яркая, харизматичная, энергетически наполненной женщины.
женщина, которая тут вдохновляет, воодушевляет очень многих. Но дело в том, что энергия-то ваша не бесконечна. Тут как будто бы, в принципе, сама себе вы по себе, да, такая энергетически наполненная, но сейчас какой-то такой период, то ли эта энергия, опять-таки, как будто бы утекает. Ну или осознанно вы даже в какую-то сторону ее направляете и теряете эту энергию. Так, сама по себе любящая, внимательная, ласковая, очень важно для вас дом, семья, родные, близкие, поддержка этих близких. Ради, может быть, близких готовы тут дьявол, потеря, ну, готовы даже где-то от себя отказаться, от многого в своей жизни отказаться. Тут какая-то, знаете, такая тонкая грань, и, скорее всего, вы уже перешли ее, где-то жертвите. Может быть, повторюсь, как отказываетесь от себя где-то ради, ну, тут родовое дерево, опять-таки, может, потребности самых близких. Я не говорю тут посторонние люди, тут близкие, да. Может, на то они и близкие, да, чтобы иногда, понятно, приходить к консенсусу, да, и ну, вот такое ощущение, как будто бы вы тут по дьяволу, знаете, вот эта любовь, она жертвенная уже. Скорее всего, она уже не ценится, она уже воспринимается как должное. Обратите внимание, какие-то, может быть, мелочи даже вот ежедневные. Вы привыкли это, ну, делать, дабы порадовать своих близких. А может быть, вам уже тоже как-то на постоянку уже и раньше спасибо говорили, а сейчас, если вы забываете это сделать или у вас нет на это времени, может уже претензии какие-то, как это, она раньше это делала, почему сейчас ты это не делаешь. Ну, что-нибудь я утрирую, ну, вы поняли, да, что из этой серии, как будто бы. То, чего много, в данном случае, некрасиво, наверное, скажу, но вот ваше желание тут этой любовью объять, напитать этой любовью, понятно, близких, родных. Но у меня такое ощущение, то, чего дают в избытке, очень часто сталкиваются с тем, что это не ценят, это воспринимают как должное рано или поздно. У вас, по-моему, чуть-чуть уже как будто бы вы, ну, скажем так, перешли какую-то уже, ну, не знаю, черту. Ладно, вам решать, если кого-то там задело, извините. Но я знаю, как это с близкими, это болезненно все. Это все такие умные, да, и я в том числе. Ну, бывает. Мы жертвим собой там, где это даже не нужно уже. Так, потеря, утрата, не знаю, сейчас еще две буквально карты вытяну. Может быть, отчасти эта первая карта и говорит, дуальность, белая, черная. Узнай себя, раскрой себя. О чем тут мужчина, о чем это ключик? А у кого-то тут как механизм запущен, интерес к какому-то мужчине, да, и невозможность быть с ним запустила вас вот эти вот какую-то трансформацию, да, желание ключик подобрать к этому мужчине, и вы начали меняться. Ну, как, в каком смысле? Попытались раскрыть себя, свой потенциал, как будто заинтересовались, как заново какие-то цели поставили перед собой. У кого-то элементарно амбиции проснулись, желание жить, чего-то достигать. Вот тут вот так вот могли влюбиться, да, вот тут что-то такое, желание жить полной, как это сказать, на полную вообще, да, полной грудью дышать. Так, о чем это? А у кого-то подвлюбились, но уже какие-то эти родовые программки, карта тут дерево, борьба, и тут как руки связаны, знаете, уже как будто бы, повторюсь, запущен уже механизм с одной стороны, а тут новые какие-то в вас, как программки, как будто борьба старых программ с новыми. Тут какой-то такой конфликт не идет.
С одной стороны, вы подчиняетесь старым правилам, может быть, да, родовым этим программам, как вот мама там себя вела с папой, да, допустим, бабушка с дедушкой, да, вот там материнская какая-то линия, женская линия, да, как будто бы это уже впитано, вы так, а тут, может быть, вы столкнулись с тем, что, а я так не хочу, я хочу по-другому, меня это не устраивает, я хочу поменять все. Вот на себя, может, посмотрели, вот именно на себя, как на личность, как на женщину, по-другому посмотрели. Сами себе решили дать шанс на новое. Так, вот так. Мне такая сигнификация ваша. Интересная у вас трансформация. Подпишись на канал и поставь лайк. Так, смотрим. Внутренний враг. Какая часть тебя работает против твоего успеха? Смотрим. Первое. В чем суть твоего внутреннего врага? В чем суть этого вашего внутреннего врага? Так, страхи, боязнь неудачи, ну не знаю, что там. Может быть, правда, перфекционизм, желание вот сделать идеально все, и это вас и останавливает. Может быть, самокопание, может быть, ощущение, да, вот это вот комплекс самозванца или вечный ученик, да, вот никак не можете доучиться, еще 5-е, 10-е образование получаете, вот еще не время, еще не время. Так, посмотрим. Так, второе. Как именно проявляется атаки эти, как они проявляются? Может, это прокрастинация, страх критики, обесценивание? Что это вообще? Может, жалость к самой себе, да? Так, вторичная выгода. От чего тебя пытается защитить? Ну, субличность, да, ваша. Почему? Почему вашему подсознанию выгодно быть, ну, где-то неуспешной? Почему? Смотрим. И последняя трансформация. В какую силу превратится этот враг, если ты его примешь? Так. В чем суть твоего внутреннего врага? Как именно он проявляется? И от чего он тебя пытается защитить? И в какую силу превратится этот враг, если ты его примешь? Если научишься с ним договариваться, да, скажем, ну вот полежим, отдохнем, посмотрим один мультик, да, посмотрим, а потом мы с тобой как рванем и переделаем все наши проекты. Так, начинаем. Смотрим. Портрет саботажника. В чем суть твоего внутреннего врага? Ох, ух ты, ё-моё, зеркало. Зеркало. Бог ты мой. Вот тут, кстати, девочка, это, нельзя сказать, что в себе не копается, а тут наоборот, самокопание. Бог ты мой, проклятие, расставание, леса. Ну, не хотелось бы мне до таких банальных каких-то вещей опускаться. Как это, забыла. Венец безбрачия, да, вот расстались с кем-то, и проклятие. Все, там, всех настоящих замечательных этих мужчин щенками поразбирали, да, мне как будто бы выбора не оставили. Ладно, шучу, это мне так что-то в голове пронеслось, наверное, неспроста. Так, мои хорошие, в чем суть вашего внутреннего врага? Девочки, тут перфекционизм. Вы слишком к себе требовательны, мои хорошие. Вы тут начинаете самокопание, сами себя в зеркало рассматриваете. У кого-то это сравнивание, может быть, чужих побед, чужих каких-то там мечт и достижений.
Может быть, страх того, что у вас не хватит силы, допустим, преодолеть. Оно как будто бы неосознанно это все, но вот между строк. Почему это говорю? Потому что вот карта повешенный утопленник. Как будто бы вы начинаете вот этим самокопанием где-то самоистязать себя. Может быть, за какие-то упущенные шансы. Может, там, невозможность. Ну или опять-таки, тут как замкнутый круг какой-то. Вы вот что-то там себе напридумывали, допустим, поставили себе какую-то цель, и вы, ну опять-таки, как будто то ли не дошли до ее этого, как это, свершения, завершения. Настроение портится, и потом на следующий день, ну, я утрирую, но тут как будто бы по замкнутый круг. Будто бы сами себя потом истязаете за то, что не получилось, а не получилось, руки опускаются. Тут как-то, мне кажется, не знаю, тут надо то ли проще научиться как-то к этому относиться, это все отпускать, потому что так можно вот этим самоистязанием заниматься уже это вечно. Как клетку сами себя сажаете в клетку, да? Проклятие, расставание, леса. Угу. Не знаю, сейчас буду спрашивать. Даже не знаю насчет чужого мнения. Тут, наверное, скорее у вас. Вы самый главный для себя инквизитор. Вам не сколько это чужое мнение, вам сколько свое просто видение. Может быть, вот эти вот как неудачи. Как вы сами себя загоняете в эту клетку. Так, сейчас. Ну, тут у кого-то вот изначально самокритичны очень к себе. Опять-таки, может себя распинать за какие-то упущенные эти возможности, шансы не взятые. Может, не так я себя повела, и то я не так сделала. А тут дальше как, ну это как жертва включается. Вот, может быть, элемент сами себя жалеете, и вот, как повторюсь, в клетку себя замыкаете. Это все, эта энергия не туда идет. Абсолютно не на развитие, не на шансы, а вот такое как самобичевание какое-то. А потом тут, ну не знаю, карта проклятия, как я могу это прочесть. Может, на этой вот энергии и какая-то полоса и неудачи. Вы думаете, блин, да когда же эта полоса закончится? Хотя на самом деле вы можете сами запускать вот этот спусковой крючок, как запускаете. Так. Опять-таки, сожаления могут быть по поводу, тут карта расставания. Расставание или конкретно с каким-то мужчиной, да, вот человеком там, потеря этого человека, ну, ушел из вашей жизни. Или возможности, шансы расставания. Тоже можете как-то глобализировать, да, думать, боже мой, все, вот, после 40 жизнь закончилась, да, как-то. А после 40, как в фильме «Москва слезам не верит», да, жизнь только начинается, девочки. Тут как будто бы нужно перепрошить сознание, по-другому посмотреть на это все. Так, ладно. Карта леса. Сейчас уточню, о чем это. Может быть, как обманываете сами себя? Подмена понятий? Ну, тут не знаю. А ну. Тут такое ощущение, как будто бы, ну да, некрасиво скажу, наверное, отмазки, не отмазки. Ну тут, ну кто-то жалеет себя, может говорить, и опять-таки, как будто бы, да все, шо ж уже, шансы упущены. Там то не взято, там то не взято. Ценность, доступность. Угу. У кого-то, девочки, ну не знаю, как вы это воспримете, но я должна это озвучить. У кого-то была возможность тут, может быть, карьеру построить, там, уже не знаю, или, может быть, там, выбрать какой-то род деятельности. Но вы то ли побоялись в это пойти, да? У кого-то это выбор мужчины какого-то такого, знаете,
он довольно-таки конкурентоспособный был. То есть, или вы могли побояться с ним связать свою жизнь. Вот не знаю почему-то, у кого-то так вот. Тут как будто бы вы побоялись, ну это страх неудачи, страх, допустим, того, что этот мужчина с вами не останется, да. У кого-то это, опять-таки, нужно было больше приложить сил, усилий для того, чтобы, может, реализовать себя в какой-то деятельности, сфере. Тут как будто бы и вы себя сейчас корите за то, что вы не воспользовались, вам то ли не хватило смелости, у кого-то элементарно не хватило, как сказать, самодисциплины, наверное, мотивации, наверное, даже у кого-то не хватило. Кто-то, тут карта, вот мне так это показано, как будто бы выбрал более легкий, доступный путь. Вот вам показалось, что вы не хотите заморачиваться, да, чего бы это ни касалось. Тут как будто бы выбор более легкого пути. Сейчас у вас душевные муки, вы говорите, а нужно было выбирать вот то первое. Но это может касаться партнеров, это может касаться работы какой-то, профессии. Вот тут вот так как-то, как будто вы пошли по пути наименьшего сопротивления. У кого-то вот так прям. И это как самообман какой-то, карта лиса. Ну, девочки, вы на тот момент вы так, по-другому вы не могли поступить. Хватит себя корить, да, хватит. Вот эту энергию вот направлять. Это как в прошлое у вас направлено, это фокус внимания. А вам нужно на настоящем сфокусироваться и на прекрасном будущем. Вот. Так. Ну вот как-то так. Тут вы слишком к себе требовательны. Это как замкнутый круг, девочки. Так, дальше. Смотрим. Вопрос у нас. Как именно проявляется? Прокрастинация, страх критики, обесценивание. Ой. Как именно проявляется? Да. Тут у кого-то как проявляется. Сейчас можете совершать вот по этой карте, тут мужчина разбрасывается, да, разбрасывается этими купюрами, это как это мужчина, который транжира, как выступает как транжира. То есть и вы тут можете с одной стороны разбрасываться, ну, даже какими-то, может быть, даже сейчас какими-то шансами. Это у кого-то так может проиграться. У кого-то энергию свою можете тратить вообще не туда, не в то русло. Заниматься какой-то ерундой. И вы понимаете, что никуда это. Вот зачем на это тратить время? Вам уже об этом многие говорят, и вы сами себе прекрасно отдаете отчет. Я трачу столько времени на какую-то хрень такую, которая ни сил мне не дает, не наполняет меня, не вдохновляет, а очень много вот трачу сил, энергии туда. Вот у кого-то прям так, будто по привычке уже, да, это из той серии, как там родители, там, уж не знаю, какой-то род деятельности, вот так вот жили, и я так живу. Хотя, понимаете, вообще меня это не устраивает, и что мне стоит попытаться изменить. А вот по привычке, вот так и жизнь проходит. Так, опять-таки, вот это обратите, кстати, внимание, тут это на первом месте. Может даже начинать по мелочам, даже хоть не по мелочам менять что-то. Так, что тут у нас еще? Критики, обесценивание. Тут еще у кого-то может проиграться, как я могу это сочетание. Тут третьи лица и карта паук, паутина. Это, скорее всего, вы можете примерять на себя чужие какие-то планы, мечты. Может быть, считать, как вам сказать, кто-то там со стороны успешный успех, да, достиг, и вы на себя это примеряете. То есть вы можете загораться, и вам как-то время от времени хотелось бы вот того же, что, допустим, чем вот эти люди, допустим, там дышат, чем они
на чем они там зациклены, к чему идут. Как будто бы, а вот эта карта, это иной мир. Тут вам просто говорят о том, что вам надо найти себя, свой путь. Ну, вы уже тут идете, вы уже в этом наполовину. Но еще по привычке продолжайте на себя примерять вот эти вот как чужие костюмы, чужие мечты даже, девочки. Тут вам говорят, вам чужие мечты эти, там, я уже не знаю, у каждого свое. У кого-то тут желание построить эту карьеру, там какую-то, я же не знаю, какой-то там фирме. Я, девочки, не знаю, у кого какая тут мечта. У кого-то тут купить загородный дом там какой-то. И вам говорят, ты эту мечту вот чужую на себя примериваешь, ты получишь это. Тут от этого вообще никакого кайфа не испытаешь. Там, может, буквально первые секунды. Потому что это вообще не твое. Типа, найди именно свое, то, что тебе, для тебя. Тут такое мне идет, не знаю, что-то так. Может, элементарно те вещи, которые радуют там ваших подруг, для вас это вообще несущественно, вам не интересно. А также, оно получается по привычке тоже, может быть, как мама там, как бабушка, о чем мечтали, какие-то ценности вот такие, а вы совсем другая. Угу. Тут как будто найти себя надо. Вот, почему-то мне так идет. Как будто бы постоянно можете запутываться в этих сетях. Это чужие какие-то эти убеждения, мечты. Ладно, это уже звучало. Так, и последнее. Нет, не последнее, предпоследнее. От чего тебя пытаются защитить? Почему твоему подсознанию выгодно быть неуспешной? Угу. А вам шепчут прям, мой ангел-хранитель, тупик, разочарование. Почему? Вот смотрите, говорят, у тебя все не так уж плохо, карта гармония, ну, тепло, есть что кушать, да, ты сама по себе уже там до многого достигла, умничка, там, принцесса, посмотри, сохрани то, что у тебя есть, это та самая зона комфорта, да. Почему выгодно быть неуспешной? Потому что тут как будто бы говорят, вот в том, что у тебя есть, вот ты уже достигла какого-то уровня, ну вот из этого уровня вот тут вот и блистай, да, напитывайся этой энергией. Ну зачем, если ты пойдешь во что-то новое, тут карта, а вдруг вот карта тупик, да, вдруг вот этот ангел-хранитель тебя не доведет, там, или пока вот ты в этом находишься, тут тебя оберегают, вот та самая зона комфорта. А потом чего тебя? От разочарования. Чем выше планочку ты поднимаешь, тем выше тебе и падать придется. Да? Вот тут смотрите, карта разочарования, вот эти вот крылышки как будто бы вырывают. Ну, страх неудачи. Где-то вам шепчут на ушко, да у тебя и так вот много всего тут есть уже, зачем тебе еще заморачиваться? Да, вот такое как будто бы. У кого-то прям могут рассказывать о том, что обрати внимание, может быть, на тех людей, которые рядом с тобой, вот там у тебя, я не говорю, что нужно менять там круг знакомств, я не говорю об этом, тут просто могут вам, ну как вот правда, в вашем внутреннее я говорить о том, что, знаете, из той серии, где родился, там и пригодился, да, вот эти вот все установочки, ну что-то так. От чего? От разочарования, от состояния карта тупик, как будто бы, ну, боязнь неудачи тут вот. Тут как будто бы вам говорят, вот у тебя же есть уже какая-то как это ячейка, да, в обществе. Вот ты уже занял какую-то нишу, ну вот в этом и кайфуй, и все нормально, у тебя все хорошо. Вот это твое внутреннее я, вот такое вот. Так, смотрим. А у кого-то элементарно вот эта карта гармония, говорят, если ты будешь там пытаться куда-то что-то новое, то ты можешь потерять вот эту вот гармонию, вот это ощущение покоя, стабильности. Хотя, если вы уже над этим всем задумались, значит,
Вы уже в этом подвисли, зависли в этом болотце. Вам бы хотелось бы изменить, наверное, свою жизнь. Трансформация. В какую силу превратится враг, если ты его примешь? Токсичная верность. Ух ты, временный то. Ну, я вам скажу, что хочу сказать, чем бы вы тут не задумались заниматься, а тут 100%, вот если вы укротите этого шептуна, как это правильно сказать, который шепчет там что-то там вам, я не знаю, как правильно это сказать, внутренний ваш голос, старичок какой-то там сидит и нашептывает, и говорит, там, не высовывайся, сиди, у нас все хорошо, там, ты еще хуже себе что-нибудь придумаешь на 5-ю точку. Вам говорят, вот с этим токсичным товарищем, если договоришься, ты пойми, он все равно это часть тебя, да, тут как будто бы так глупо от этого отказываться. Тут карта верности, это можно вплоть до того, что до глубокой старости прожить с ним, его послушать, прислушиваться, да, но при этом смотреть так же, как будто бы, при этом не просто слушай, а открывай глаза. Все равно иди вперед. Как минимум, тут самый минимум, девочки, вы можете заработать очень много денег. Деньги прям на вас могут обрушиться. Не сразу, говорят, а через время. И опять-таки, тут неотъемлемая часть, кому оно нужно, не знаю, но неотъемлемая часть вот этого всего вашего успеха. Тут карта метла, тут вокруг вас будет очень много еще сплетен параллельно, но вы должны к этому быть готовы. Но это говорит тут о том, что очень много разговоров будет вокруг вас, вокруг вашего успеха. То есть в какую силу превратится этот враг, если вы его примете, тут финансовый поток пойдет, польется, полетит на вас, девочки. Тут как будто бы вас прям направляют, говорят, не бойся, подталкивают, попробуй, рискни. Ну точно вы тут не прогадаете, точно нет. Ну все, мой хороший, вот такой расклад сегодня. И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Но те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо, умнички.